Сегодня очередная годовщина нашей с тобой встречи. Даже не представляю, как я жила до встречи с тобой. Казалось, что одиночество мое длилось долгие миллионы лет. Я уже почти смирилась с участью старой девы, как вдруг из ниоткуда появился ты. Я никогда не забуду твою неповторимую улыбку. Ты сказал: «Поехали!» Твоя огромная ракета ворвалась в меня, сорвав астероидный пояс верности. И та черная, бесконечно расширяющаяся пустота внутри вмиг окрасилась всеми цветами радуги. Собой ты заполнил тот вакуум, который тяготил меня всю жизнь. Звезды буквально так и сыпались из моих глаз. Каждый парсек моего тела вибрировал от удовольствия. Тысячи галактик родились и умерли тогда. Ты бы услышал, как я кричу, если бы это было возможно. Безгранично холодную меня бросало в жар от твоих ласк. В те мгновения я поняла, что бесконечнее границ Вселенной может быть только любовь. Ты был неутомим. Тебя хватило на целый час и 48 минут. За каждую секунду той близости я готова отдать триллионы лет своей жизни. Увы, наш роман был недолог, и ты вернулся назад к своей любящей жене. После у меня, конечно, были еще мужчины и даже женщины. По одному и группами. Некоторые тут же уходили. Некоторые оставались со мной надолго. Но помнить я всегда буду только тебя, Юра, с годовщиной, любимый.